О, всем привет, ребята, с вами Алла. И я, как видите, сменил свой скин. Да вы что не видите? Ну, и я сменил себе на синюю шляпу. Такую вот. На оранжевую. Фу, ну я сегодня болею. И придется много таблеток покупать, потому что я дальше делать не буду. Вот, я закрою. Я сейчас на этот портал, который отправляет меня в Папе Плейтон. Chapter 1. Ну да, вторая глава вышла, но она еще недоступна на телефонах. У меня не получается скачивать. Ладно, вы должны найти какой-то сервер, но вы его не сможете найти, потому что я могу. И я сейчас должен вот тот сервер, да. Но я не знаю, где он находится. И сейчас я его найду. С каждых карт. По-моему, где-то здесь находился. Такой-то вот я нашел, наконец-то. И я телепортировался. Вау! Я ловчителька телепортировался в Папе Плейтон. А куда надо? О! Фу! Да. Розовый, зеленый, желтый. Так, зеленый. Это что за Павла? А, это предметы. Это Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
ты как это сделать? Нажимайте кнопку. При этом вы можете восстановить энергию. Спасибо, что вы Puppy Playtime. Ну чё? Вот зайди. Это открылось или что просто? Вау, я это рука. Перейдите сразу. Я когда перейдите вообще. Она там. Что? О, ак. Это же была пока. Это что за звук? Ты что, так работает? Вау. Это что, загрузки? А почему это везде было такое? Вот их качественная. А у нас вот такая. Я не знаю. На телефон такая версия вообще. Кто видит телефон сейчас? Делают нормально. А это я выключу. Ой. Смотрите, кто к нам пришел. Хуги-вуги. Хуги-вуги. Это будет звонять. Всегда пошли давайте дальше поделать. Сканируй, говорю. Это просто да. Открывай. Попкорн, давай, это будет попкорн. Так, это я понял, что это штука. Это для паркура, чтобы... Я сейчас могу. Давай. Сюда. Будет. Да, зачем это? Что здесь поставлю? Ну, не знаю. У нас зачем это добавили? Это, если вторая глава нет. И
Зачем я пил, когда тут нужен ключ? Не знаю. Нифига. Я пожалуйста. Ну, то думаю, ла-ла-ла-ла-ла, гуляю там. Я застрял. Значит, там сюда, вот сюда. Закрытие, нет. Нет. Я не знаю, что это такое. Он только что ищет. Что это? Здесь, по-моему, О! Я перевернулась там, который будет скакать. Нет. Показалось там было. Вот игрушка пошла. Я не знал, что так по это можно. Когда ты так крышку. Классно, папе, это да, Android. На экране. А сейчас включу вебку. Нет. Можешь плохие руки. Почему находится? Не доповели. Ты был для меня настоящим другом. А ты стал каким-то динозавром, боном, пердоном. Эх, я так очень скучал. Что ты хочешь? Качественный пакет, там нету кисельницы, нету хаги. Перда води. Надеюсь, хаги води не обидится, пожалуйста, прости. Я думаю, наверное, настоящим другом я на тебя подписан, подписывайся, я с тобой когда. Я вообще люблю, буду. Короче. А что если вот так вот? Вот, куда мы пришли, заходим, и тут что, конечно же, никто. Ну, логично. А вот почему. И как-то вот резко. Видела. Краску другой давай. Красную, ну и вот красная. Вы видели? Это вообще что такое? А я телепортируется. Как это где там будет? Нет, нифига. Мистер.
Ура! Не может быть, знает много. Вот так-то лучше. Дождь, свидание и крышик. Про дождь. Там же Мистер. Я вообще не знаю, проходил я вторую главу. Я тоже не знаю, что такое глава. Вот ты, знаешь. Я играл. 2, 1. Я пошел скакать. Да не зацепился. Твою. Да почти, почти. Mr. Pig. Dun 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 dun. Вот как у нас будет красный руки. Я не держался, я держался. Нет. Let's go! Let's go! What happened? Let's go! Вот это и потом вот. Да, я летаю. Вот так и вот так. Назад иду. Да, спасибо. Что тут осталось? Так, давайте побыстрее заканчиваем на 3 часа. Я быстрее захотел хапнуть плейда. А просто буду подать. Блин, как разговаривать?
Я просто так. А? Вот и мы и пришли. Вот вот так вот зацепить. Что-нибудь. Да. Все. А пока что мы можем использовать лайфхак. Не получится, потому что мы знаем, мы его успели набирать, и не призовем. Придется дальше. Все. Можно делать так потом. Я отсюда бежим вот так. И прыгаем. И работает вот так. Давай, что ты? Все, ладно. Ой, вот. Чё вообще? Нет. Все. Подумала, пора включать. А я сама свою. И лайфхак сработает. Посмотрел каких-то там видео. И говорите, что здесь сложно мне учить. Если кто-то играл по катушеке, я уже сам все, я сразу
Так даже сколько это было. Прикол. Вот, лайфхак, а то вообще ничего не получается. Бан-бан-бан. Бан-бан-бан-бан-бан-бан-бан-бан. Бан-бан-бан. Мы еще встретимся. Все, короче, давайте на этом будем заканчивать. Короче, с вами был я, Умар. И всем пока, мои дорогие.